Садитесь в машину. Юль, все, давай. Садитесь в машину. Юля, хочешь пить? Не хочешь? Что? Помойка. Все, помойка. Юля, беги ко мне. Беги сюда, Юля. Мой пакет. Я держу палочку на месте. Я палку на месте. Люд, детский, отдай Кате. Ну, бабушки. Дед Мороз. Давайте покрутим все вместе. Дед Мороз. Дед Мороз. Здравствуйте. Давайте. Дед Мороз. Нам не дали набрать. Дед Мороз. Берите палку. Бегал, кричал, и этому соседу, идите до петуха, блин, не уберешь. Саша, ты про петуха рассказываешь? Вот. Здравствуйте. Здравствуйте. Пока вы разговариваете, я Давайте мы с вами поговорим. Мне Софья. Я уже встала. Я иду в посох. Нужно еще посох. Все мои посохи.